Каждую ночь ровно в 3:13 я просыпаюсь без видимой причины и всегда слышу одно и то же — тихое песнопение за окном. Сначала я думал, что это ветер, но прошлой ночью я записал этот звук. Когда я прослушал запись, то услышал собственный голос, звучащий в унисон с ними. Я не знаю этих слов, не знаю этого языка, но дальше запись стала еще страшнее, потому что после песнопения я услышал, как я сам стучусь снаружи, а затем шепот: «Пусти меня, я уже закончил молитву».